сразу подумайте, что целью. Но чем бы порадовать, одарить того, кого любишь всей душой? Любить, значит, страстно вести бои. За верность и словом, и каждым взглядом, чтоб были сердца до конца свои, и в горе, и в радости, вечно рядом. А ждет ли любовь? Ну, конечно, ждет. И нежность ждет, и тепла. Но только подсчетов бухгалтерских не идет. От настолько до взять столько. Любовь не копилка за шахтой, нет. Песни не свойственно сбрукаться. Любить — это с радостью отвлекаться на все хорошее на земле. Любить — это видеть любой предмет, чувствуя рядом родную душу. Вот книга, читал ее или нет. Груша, а как ему эта груша? Пустяк? От чего? Почему пустяк? Порой ведь и каплю жизни спасает. Любовь — это счастье вишневый стяг, а в счастье пустячного не бывает. Любовь — не сплошной фейерверк страстей. Любовь — это верные в жизни руки. Она не страшится ни черных дней, ни обольщений и ни разлуки. Любовь — не веселый безумный банк и не упреки, что были под ребра. Любить — это значит иметь талант, может быть, самый большой и добрый. И к черту жалкие рассуждения, все чувства уйдут, как песок вода. Время — только лишь увлечение, любовь же, как солнце, живет всегда.